Выглядит 600 Мерседес с пробегом 190 тысяч. Пацаны, подождите, дайте я покажу. Бля, ну она вообще как новая, да? Да нет. Бля, а, подожди, а вы это вы уже помыли ее просто. Не, ну она хорошо выглядит, да, пацаны? Смотрите, какая кожа, руль, ешки матрешки. Но это будка для заднего пассажира. Сейчас я покажу еще то есть это, это же машина не для водителя. Вот, а? смотрите. Вот здесь вот надо ездить, ребята. Да? Слушай, ну она очень хорошо выглядит. На 190 тысяч. А этот лучше, чем 223. 223. Нет, новый 223. А Это 222. Ну а этот, что у нас? Не, я говорю, 124-я, твоя. <сー> <сー> И, <сー> она стоит на улице, она, она... А. это лучше. Не, ну это будка классная, смотрите. МГ пакет, фоматик. ну слушай, ну это заряженный аппарат. Да? А что ну, вы делаете? Для своего года вообще она была раньше тогда еще. В следующем видео расскажем, что пацаны делают. Смотрите, как они натирают, она блестит, как лукота, Зна... сами знаете, что. Это 16-я Фонтана. Саркиса в